Дроны. Какие-то новые дроны они могут использовать. Ну, то есть опасность идет. Их ограничивают, да, их пытаются ограничить. Но, к сожалению, видите, старший, арк, укра, старший, арк, старший аркан Украины, это старший аркан императрицы. Башня, старший аркан, тут падает. Идет опасность всей Украины, и башня падает. Чи зміниться зараз риторика США? Ми зараз бачимо якісь словесні зміни, які періодично відбуваються, а саме в діях після того, як Росія продовжує масово атакувати Україну і саме мирних людей і а, мирну структуру. Ой, риторика США. Будет, вы знаете, будет. Вот даже сейчас, вот казалось бы, там высказывание Трампа, и перед этим я делала расклад, какая-то разыгрывается такая непонятная нам комбинация, чтобы додавить Россию, вынудить ее пойти на переговоры, все, что касается мира, и смотрите, дальше они будут усиливать, усиливать эту тенденцию. То есть тут не уход, а наоборот давление. Очень такое, какое-то, оно на первый взгляд кажется невидимым, но мы будем получать, помощь будет, афишироваться не будет и давить на нее будут однозначно. Що ж, будемо на це дуже сподіватися. Зараз також з'явилася інформація про те, що Трамп розглядає можливість запровадити санкції РФ цього тижня проти РФ цього тижня. Чи дійсно будуть вони запроваджені, чи будуть вони запроваджені на максимум, який може собі зробити США сьогодні? Постепенно будет закручивать. Постепенно будет закручивать. Оно постепенно и где-то оно... Тут даже не то, что Трамп, да, США, а тут совместные усилия. Я так понимаю, что Европа в том числе и вот то, что касается финансово их они будут чувствовать, не сразу, но они будут чувствовать. Вот это дисбаланс финансовый, который у них есть сейчас, он будет все больше и больше ощущаться. Но и э, по-другому здесь тоже будут бить в качестве, я не знаю, каких-то таких жестких ограничений. Чи все це оці обмеження, санкції, інший тиск, про який ви говорили від США і Європи, зараз допоможе все ж таки вплинути на Росію, щоб вони реально задумались про припинення вогню і про те, щоб йти на якісь перемовини і поступатися? Я сьогодні діла що чекає Росію в юні. И вот там действительно, они, не, вот они сейчас не могут остановить войну. Для них это смерти подобно, они боятся, что внутри что-то рванет у них. И все время по картам идет, что они тщательно что-то скрывают. Вот тщательно, на протяжении уже достаточного времени, пытаясь отвлечь любыми способами от того, что на самом деле происходит в Кремле. Поэтому они, видите, они тянутся. вроде как они согласны на мир, они оттягивают, на самом деле это для них невыгодно сейчас. Но они, как всегда, хотят тогда, когда им надо. И на тех условиях, когда надо. Давайте посмотрим, приведет это все к мирным переговорам. К переговорам о мире. Все, что касается давления. Сейчас будут еще огрызаться. Ну, они как по картам взбесившиеся клоуны, взбесившиеся антихристы, от которых сейчас опасность идет буквально всем, не только в Украине, всему свету. Ну, тут разные варианты того, что они готовы на разного рода подлые действия. Самое главное такие действия ⁇ это попытаться обвинить Украину, поссорить всех включая Украину с партнерами, партнеров между собой, чтобы Украина не получила помощи, вот той помощи, которой они до смерти боятся. Все, что касается ударов за Урал, ну, в том числе, это все будет для России, оно все идет. Вот, знаете, конец лета, э, начало осени, вот там какие-то события. Вот у них такое впечатление, что у них сейчас все держится еле-еле. Им вот нужно это наступление, нужно для того, чтобы попытаться что-то захватить, трещать о своих. Ну, они так думают, что они будут трещать о своих победах. На самом деле, так как они планируют, у них не получится, отвлекая от того, что происходит. А, чи вдасться їм хоча б частково реалізувати цей план, який ви на початку зараз озвучили про те, щоб посварити, звинуватити, а, не дати можливість допомагати іншим країнам, чи вдасться реалізувати? це? У нас росіянам Кремля по Сама карта випадає ні. Тут ще йде опасність. То, что мы говорили, что у Кремля есть определенный список, я не говорю про первых лиц наших страны, там Зеленского, наших Гисманов, еще определенных лидеров, попытка давить каким-то компроматом, либо же пугать каким-то компроматом, либо же раскручивать какие-то сплетни, слухи, ну, под видом, что это правда, в западных некоторых изданиях проплаченных. Ну-ка, получится. Но это каким-то образом все равно будет оборачиваться против них. Все равно против них. Я не вижу. На щастя, але давайте зараз також буквально останні два дні постійно розмови зараз про наступи з боку Росії, що Росія активно готується, що вже розпочала власне те, що і планує, і що зараз варто очікувати того, що буде максимальна активація наступальної операції з боку РФ, чи вдасться їм тут мати певні успіхи, і чи дійсно готові вони до того штурму, який зрештою може привести їх до того, що вони окупують багато територій. Давайте так, Росія окупує. ну, так, як вона хоче окупувати. Давайте згідно їх плану. Давайте. Росія окупує в Україні ці території, які вона хоче окупувати згідно їх планами. ну, сейчас покажу. Они рассчитывают, видите, они рассчитывают на э, предательство, они рассчитывают раскачать ситуацию в определенных регионах. Ну, особенно вот так, как мы смотрели суммы, очень много там заезжих, э, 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 ну, скажем, переодетых диверсионных групп и любителей русского мира, когда, когда может рвануть изнутри, так как хотят, они у них не получится. И здесь карта пассива идет. Карта пассива для России. Ну, что-то да, что-то чуть-чуть да молодь. А давайте окремо подивимося, де можуть мати успіх. Ви зараз сказали за суми і знаємо про те, що вже є певні результати, на жаль, не втішні для нас, втішні для ворога в плані окупації території Сумської області. Чи матимуть зараз тут успіхи, які матимуть успіхи, чи вдасться зупинити їх наступ? Самостройная область. Успех. Наступление россиян в Самускульная область. Ну, они хотят как... Видите, они, они хотят как раньше, да, то есть раньше как они там прошли. Еще, к сожалению, что-то Паш это маленькая карта, но, к сожалению, еще что-то они могут э -э -э захватить. Тут пажи идут. Пожить, а потом как бы ситуация, ситуация сбалансируется, видите, они рассчитывают на то, чтобы опять же, то, что я вам сказала сейчас, раскачать ситуацию внутри Сумской области, ну то есть, чтобы их, как бы пригласили, да, открыли им дорогу, и они пафосно вошли. Сумская область все время карта хитрости. И, кстати, это не только Сумской области касается, это касается всего фронта, то, что они будут действовать. Успех их, кстати, может быть именно не то, что они будут идти прямо, ну, как вот мы привыкли ну, к прямым военным действиям, а это какие-то хитрые маневры, это может быть что-то связано с подземлей, да, это может быть связано с применением чего-то нехорошего, когда их надо ждать не отсюда, а где-то там со спины. То есть вот какие-то все время хитрые подлые действия, нестандартные действия. Давайте ще подивимось Харківську область, який успіх матиме тут ворог, тому що там з... З... то з'являлася інформація буквально вчора про те, що дуже велика кількість е... військових зараз вже готові наступати на Харківщину. Сьогодні було спростована ця інформація, що насправді там відбувається, і якими успіхами ну, можуть бути успління на. Нет, планы их неосуществимы здесь. То же самое, то же самое попытка договориться и здесь тоже, видите, даже карта хитрости, то хитрости, каких-то хитрых маневров, хитрых действий, но оно по иллюзии. Все равно Харьков это не это направление. Да, они могут сюда как бы тыкаться искать слабые места, но у них, видите, планы идти другим путем. Также, як і раніше все показывали. Також розуміємо, і це зараз офіційно теж заявляють, що Донеччина як була, так і є на сьогоднішній день цілею номер один для ворога, що тут якраз наміри окупувати повністю цю територію. Які результати будуть тут для ворога? Окупація Лунецький. Ну да, именно силу, они сюда, видите, сосредотачивают. Они силу. Попажу еще тоже что-то могут. Попажу тут идет. Пажи тоже, видите? Попадают пажи. Ну, я не вижу, так же, как и раньше. Тоже, смотрите, здесь остается опасность применения чего-то мощного, чего-то нового. Все, что касается линии фронта и химического оружия, вот что-то с этим связано. Так же, как и раньше, опасность. Но это все линии фронта. Все, что связано с водой, с питьем, то есть тут подлые методы попытаться какую-то болезнь, там, отравление, я не знаю. что що наших ребят, таке коварство, коварство, Не в Пряму, а каварне. Все не поживіло подальше. Ви перед цим казали, що зараз є для... загроза для всього світу від Росії, а чи мова йде виключно про такі диверсійні групи, чи все ж таки вони зараз теж налаштовані наступати на якісь європейські країни? загрузились своими очень ну в прямую наступать нет, где-то они да, вот какая-то страна почти нервы, что они столкнулись с НАТО, диверсионная деятельность, да, усиление диверсионной деятельности, это опасность в перемещении, в передвижении, каких-то таких ситуаций. Но и у них в мыслях под вопросом, видите, остается применение чего-то, возможно, связанное с ядеркой, да, потому что ядерка, ну, это не та красная кнопка, которую я говорю, которую изначально. Mm -hmm. Сейчас же, сейчас разного вида есть оружие. Это похоже все равно на, поскольку здесь все равно фигурирует вода, вода, то есть попытаться запустить куда-то воду, пытаясь доказать, что стоят они перед выбором. Но вот это то, что может рвануть у них на территории или же полететь куда-то не туда. Мова про утруение воды, чей удар по Удар воду куда-то они. Воду. По миру удар в воду. Також глава міноборони Німеччини Мерц заявив, що війна триватиме довше ніж ми всі хочемо або можемо уявити. Що це за інформація? Не вже зараз немає виходу, як вплинути на Росію і дійсно принаймні робити кроки до завершення війни. Ну это то, что раньше, остановившие здесь, подвесив ситуацию, здесь они пойдут на какую-то другую страну или страны. Ну, то есть такая опасность есть. Но опасность по-любому для Европы остается и остается для других стран бывшего Советского союза. Ну там другой путь, возможно не военный, возможно тоже раскачивать ситуацию, подрывать изнутри, ну вот планы у них, вот как не смотришь, планы все те же, амбиции все все те же, если не весь мир, то часть мира поджать на себя, несмотря на то, что состояние у них видите такое, ну нет у них такой силы, но при всем при этом видите они усиленно мобилизируют, они повысили выплаты, так. я читала сегодня именно до 1 сентября активно призывают, чтобы шли, мобилизировались в российскую армию, заманивая их большими деньгами. Что говорит о том, ну, пишут о том, что это вот только до 1 сентября, а дальше уже таких выплат не будет. Ну, то есть, видите, mm -hmm. они рассчитывают на действительно на лето, вот на несколько месяцев начиная с июня, воплощать свои какие-то планы в жизни. Это будут необычайно сложные месяцы для Украины. Ну, давайте летом, в целом, как целом, мы понимаем, что так, еще есть классы, может так. быть... Ну, первая цель это раскачать ситуацию внутри страны. Вот все время они говорят. Цель у них, они понимают, что всю Украину они, ну, ну никак они ее не смогут захватить. Это с учетом их темпов это надо посчитать включить математику, да, с каким темпом они, ну, к сожалению, они продвигаются, это правда, но какой темп у них? Не те амбиции сначала, какие за три дня, поэтому у них надежда на смену власти, именно пророссийской власти. То, чего не получится воплотить в жизнь лет. Ну, тут и действия украинских вооруженных сил тоже будут, и они достаточно будут ощутимы. Не будем говорить, куда и что будут делать наши ребята. Но все равно у них длительное время висит башня над Украиной. Это создать какую-то катастрофу. Но она идет по... не так, как они хотят. К сожалению, это может произойти. Не дай бог, конечно. Но как-то с меньшими... Ну, не в таком масштабе, как они хотят. Она остается висеть. Сейчас желание быстро... Не... Но это какие-то события, тут совместно, тут какие-то события внутри России. Вот должно вырваться наружу то, что они тщательно скрывают. И плюс извне. Вот все таки эти ограничения разного рода, которые будут накладываться извне, они будут давать ощутимый такой, ощутимый результат для них. Хотя они все равно будут кричать, что все под контролем. Это либо события стихийного характера, которые будут развиваться в России по миру, и сюда же как какая-то ну, техногенная какая-то катастрофа она остается. Вот именно внутри, которая меняет все для них. Ух, хочется, чтобы действительно уже что-то сталося. На сегодняшний день это на по сути. Емоверність зупинити ворога, это тільки вот такая втручание, это катастрофа або стихийная Ну, может быть, еще что-то. Что есть еще что-то, мы не понимаем, потому что вот по картам, казалось бы, да, вот последние дни то, что все переживают, вся Украина, постоянные атаки, то же самое, что было в ночь сегодня. Но все равно есть по картам, что-то, какие-то позитивные перемены, которых мы не понимаем. Понятно, находясь в таком состоянии это тяжело понять, и многое, что сейчас будет делаться, оно не будет афишироваться. Самое главное, так как раньше. Возможно, вот это вместе взято и даст тот результат, который есть что-то другое. Что-то другое в том числе и есть воздействие на Кремль на Россию. Че будет застосовано в литку речи? Ну, давайте так. Вот, у них хитрые планы по отношению к Украине, если мы говорим наступательного характера. Но я скажу так, если мы берем в целом украинские вооруженные силы, у нас тоже есть очень такие интересные планы, которые тоже будут воплощаться в жизнь которые будут, ну, как бы шокировать их. Как такое может быть? Ну, пусть ждут сюрпризов от ВСУ. Чекаємо з нетерпінням на ці сюрпризи, на втілення цих сюрпризів, щоб вдалося реалізувати їх сповна і мати певні успіхи від цього. Зараз ще хотіла би задати питання, яке буде стосуватися обміну військовополонених, Чи зараз знову будуть повертатися до питання обміну всіх на всіх? І за якої умови Росія дійсно пішла б на такий обмін? Ну, всех на всех точно Россия на это сейчас не пойдет. Ну, не пойдет она. Это я раньше пока вам показываю. Это все-таки после вот, ну, уже когда остаточно усадить Россию за, за стол переговоров и вести вот э, по поводу возвращения наших военнопленных, пленных детей и мирных граждан. На какие за? ну, почему она пошла? 000, 000. С одной стороны, вроде как, показать, что они такие хорошие, что они согласны. Mm -hmm. Ну, это же понятно, что это обман. Ну, мы уже знаем, что среди, к сожалению, тех военнопленных, которые вернули, есть засланные казачки. Так. Они были и раньше, кстати. Ну, то есть спецслужбы это знают. Ну, то есть они попытаться как-то раскрутить свой какой-то сценарий в этом. Что-то есть в этом, какой-то подтекст. Но за счет этого, естественно, что-то кому-то пообещали. Тут, скорее всего, финансы фигурируют, достаточно хорошие финансы, что касается кремлевской семьи. Просто так они ничего не делают. Що ж, хочеться вірити в те, що все ж таки знайдеться метод, як змусити Росію піти на те, щоб принаймні ці обміни відбувалися на постійній основі, і кількість військовополонених, які повертають до України, збільшувалась кожним разом. Не втрачаємо віри у це і. Ну, Алена... Продолжим донатить, потому что это очень важно на сегодняшний день. Так, вы ну, хотели тяжелая тема военнопленных, то, что у них это заявлено так. в списках, оно не совпадает с наличием, к сожалению, на явности живых наших героев. Это вот это больная тема, которую они пытаются каким-то образом оттянуть и что-то как-то выкрутить. Они все же пытаются выкрутить в сторону Украины и кричать, что они же сейчас... Ну, как бы пытаются во всем обвинить Украину. То есть тут еще надо ждать какого-то, возможно, коварства со стороны Кремля, насколько они смогут это воплотить в жизнь.